Здравствуйте всем. Вот такой камин сделали из пеноплекса диаметром 2 сантиметра. Потом все это будет еще закрашиваться краской. Но на первый раз, я думаю, это очень даже хорошо. Кирпичики мы вырезали из картона. Листы между собой заклеивали клеем. И плюс к этому я еще усиливал их саморезом. Вот примерно. Поверх кирпичей и вообще весь камин сверху заклеили салфетками. И все это, получается, заклеили ПВА клеем. Примерно так. Потом, может, видео дальше еще выложу.